Привет, друзья! Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и распространяйте видео, ссылка на телеграм в описании. Чистка картофеля довольно малопривлекательное времяпровождение. Особенно утомительно заниматься снятием кожуры с клубней, когда предстоит большой семейный праздник, и картошки нужно начистить больше обычного. К тому же после проведенного получаса над ведром с картофелем пальцы рук непременно окрашиваются в коричневый цвет, который довольно проблематично отмыть. Срочно подписывайтесь на наш телеграм, чтобы первыми получить информацию. Но благодаря TikTok стало вирусным видео, где представлена хитрость, которая не только избавит вас от необходимости чистить картофель, но и сделает его вкус лучше. Видео, которое принадлежит шеф-повару Дэвид Дево и первоначально появилось на YouTube-канале How to Make Sushi, начинается с того, что там говорят: вы просто берете нож и картофель, кладете их вместе и крутите картофель вокруг оси, в то время как вы надрезаете кожуру мягкими круговыми движениями. Как только Дево проводит линию по центру картофелины, он начинает варить его, как обычно, но не снимая кожуру. Если варить кожуру вместе с картофелем, то картофель приобретает больше вкуса, потому что большая часть вкуса находится в кожуре, поэтому картофельное пюре получается вкуснее, объясняет шеф-повар. После того, как картофель сварится, он достает одну картофелину и невероятным образом снимает с нее кожицу с каждого конца, причем линия, которую он прорезал, позволяет легко убрать кожуру. Это намного эффективнее. Вы не тратите картофель впустую, и это намного быстрее, чем чистить его, говорит Дево. Пусть готовка приносит вам только радость и будет невероятно вкусной. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик. А также не забудьте написать свое мнение в комментариях. Теперь остроумно. Всегда с вами. До встречи.